Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это республика Беларусь, и мы снова на нашем объекте, кто не знает, мы здесь делаем камин из кирпича ручной формовки. Так выглядит этот и кирпич, немножко солнце освещает, я вам сейчас его и покажу. Сегодня у нас и в помощниках мой брат Вася, кто и не знает, Эдик, поздоровайся с ними. И Ангелинка, ты где? Иди сюда. Ну, быстрее. И самая главная помощница — это моя Доня сегодня. Она сегодня и вместо Давида, так как Давид и с мамой и поехал в город, да, она и захотела. Так у нас, ребят, выглядит сам камин, и мы ее в пятницу и подготовили положить такой подоконник. Сегодня я уже выложил у главы кирпичи, так как они за выходные уже и подсохли и склеились. Выложил центр, вот, я от него сделал ровную разметку, то бишь расстояние, и уже распилил все эти кирпичи по швам. Сейчас я буду все и закладывать и катать под гранитную плиту чуть попозже и привезут, и вместе с вами будем ее влажить. Ну что, ребят, поработаем вместе с вами. Как будто слишком много где-то Ребята, нам привезли сегодня гранит. Вот это у нас получается будет нижняя полка. Мы уже все примерили, сделали вот такие вот углубления. Туда будет намазан клей, чтобы была возможность регулировать, так как эти две стены не попадают в плоскости на 5 миллиметров. Вот еще такие у нас получается крышки. Одна. Это будет наверх под деревянный карниз. Это уже получается остаток этой плиты, которая вырезалась отсюда. Ну что, ребят, давайте попробуем. Сейчас мы с Эдиком насухо примеряем, снимем и будем уже колотить клей, чтобы все было хорошо. Тут от стены тебе? Чуть-чуть. Еще? Чуть-чуть как. Все. Просто этот свет будет больше. Вот так у нас, ребят, все получилось четенько. Видите, вот у нас здесь кирпич положен на карниз. Сейчас вам я покажу его весь сбоку. Это все мы сделали на проекте. Все, и вычислили практически до миллиметра, чтобы у нас так получилось. И сейчас у нас где-то здесь уже будет и уложиться сам кирпич идти. Будем и отступать, и получается, чтобы у нас все было и в размер. Вот мы, ребята, так сделали. У нас все получилось. Ждем уже деревянную полку. Будем смотреть также по размерам, или у нас все получилось. Ребят, мы намазали основание под гранитную плиту плиточным клеем. Сейчас будем вместе с Эдом улаживать. Смотрите, как это будет получаться у нас. Сначала вот так вот сюда заводим. Чуть-чуть.
Там слишком есть линия. Стоп. Все, ребят. Так, это там прижми руками. Сегодня вторник, и как вы уже ранее видели, вчера мы привезли гранитные такие вот плиты, вчера ее уложили, уехали вчера чуть пораньше, так как она у нас и подсыхалась. Сегодня же мы положили ряд и кирпича по контуру, так у нас и красиво получилось выйти целым кирпичом без подрезки, вот, как мы делали в ранее. Вот. Сразу положили плиту, и по ней можно будет класть и кирпичи. Так он, получается, смотрится красиво. Также сложили кирпичное ребро внутренний периметр, выложили площадку под наш топливник. Вот. Ну и, в принципе, так у нас, ребят, получается. Сейчас мы ее всю оклеим, чтобы не поцарапать, не вымазать. Сегодня среда. Давидики, поздоровайся со всеми. Мы вчера и не снимали, так как вчера и ребята натягивали и потолки, и было немножко шумно. Вот мы вчера выложили такой периметр, контур, установили дверцу. Решили уже ее не вставлять в сам проем. И почему? Потому что кирпичи где-то плоскости немножко неровные, а выложили ряд и кирпича, установили дверцу строго по уровню, и сама рамка двери является как бы направлением, к которому мы прикладываем сам и кирпич, ужавняем его в плоскости, и у нас получается красиво. То же самое и здесь. Сделали низ для нашего и камина. Ну да, это тут. А может это я там взял, там есть тоже. Сегодня пятница, я вчера и не снимал, так как мы только выложили, получается, топочку из шамотного кирпича и делали перемычку. И также готовили вторую перемычку, вот на перекрытие дверцы. Вот так у нас, ребят, выглядит все. Очень интересно. Сейчас мы уже приготовили вторую перемычку, это внешнюю, просверлили в ней отверстие и также снизу сделали вот такой паз. Он потом заполнится раствором, и сюда вставится шпильки и стянется болтами. На улице что у нас происходит? Вот такая у нас перемычка, мы ее вчера сделали. Вот она на солнышке сейчас немножечко подсохнет. Вот, в принципе, все. Так, у нас тут такой процесс. Давид, и поздоровайся со всеми. Всем привет. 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 Что ты делаешь, Давид? Я вижу, у тебя тут целая плантация интересных кирпичиков. Что-то интересное тут строишь, да? Танки. А? Ну, это. Танки, да? Кирпичи. Да, еще, ребята, у нас такой вчера случился нюансик, и моторчик наш отказывался вот и уж работать. Мы уже и заказали новый, он где-то стоит в районе $100, это и итальянский. Но сегодня мы, получается, вскрыли крышку, его залили, где выходит шток ротора, и в нем вставлен подшипник. Мы залили его полностью ВДшкой, он остался пару минут, мы и запустили, и он у нас заработал. Ну, попробуем резать, а если он откажется работать, мы привезли свою старую добрую такую истанину с аквариумным лососиком. Вот.
Вот, и будем пытаться им работать. Но я думаю, что все получится. Также привезли часть гильз. Привезли вот такой кирпич. Это мы клиенту привезли, чтобы он мог выбрать там на консоли под каминную полочку. Да, кстати, сейчас вам и покажу эту каминную полочку. Нам уже ее привезли. Это привезли ее позавчера по спецзаказу и по индивидуальному проекту. Так она интересно, ребята, выглядит. Вот видите, какая очень изящная. Такая будет у нас кухня. С такого же цвета, ну и с такой же красочкой. Вот. Так у нас, в принципе, ребят будет выглядеть. Ну что, ребята, оставайтесь с нами, что будет дальше. Посмотрим. Нормально было, чтобы всем было. Все, включаем. Кликал. Да? Все, папу и наведи курсорчик, чтобы все было нормально. Курсорчик навел. Да? Съемка пошла. Ребята, вот мы сделали нашу перемычку. Пришлось сделать со второго раза. Так как я, когда я вставлял шпильку, раствор в отверстиях и присохи оторвали швы. Вот мне и пришлось и заново все переделать, но в принципе ничего страшного. Вот. И здесь мы втянули клеем, получается мы зажимаем шпильку шуруповерт. Я здесь беру мастерок с раствором, шпилька крутится и затягивает туда плиточный клей. Ну и вот здесь мы то же самое плиточным клеем все аккуратненько заделали. За выходные он хорошо подсохнет. Мы здесь проведем линию, грань, вот, и аккуратно все это дело стежем, подгоним в нужный размер. Так как мы взяли на пару миллиметров больше, зная, что кирпич неровный, и это даст нам возможность сделать ровную, хорошую поверхность. Вот. А сейчас я поставлю нашу перемычку, вот, чтобы было все в порядке. Уже будем сводить дымосборник и подключать его в трубу. А там свиничка что-то интересное все там строит, делает, видите, ребят. Находит себе дело, там сделал и ручеек, танчики свои делает, мостики. Ребят, мы на сегодня закончили уже по 8 вечера, но мы решили уже пройти нашу задвижку, чтобы подрезать кирпичи, чтобы они до понедельника у нас высохли. Вот. Получается, мы установили шибер. Сейчас покажу, сверху залезу. Вот. Здесь сделали такой плавающий и туннель. Это мы сделали для того, и чтобы у нас шток этот двигался, который идет от этого шибера. Оп, да, видите, это перекрыл. Вот, и мы не знаем, какой там плюс-минус там до 3 сантиметров длины будет короб, потому что будем делать и раскатку под такой кирпич.
Вот, и у нас будет возможность этот шток двигать. Здесь мы его не фиксируем. Также ставили уже тройник. Здесь уже у нас пойдет прямо, аккуратненько все перекроем. Все, и здесь будет уже вход в нашу трубу. Ну что, Давидик, тебе сегодня понравилось и будешь работать? Как прокомментируешь сегодняшний день? Я сегодня носил желтый кирпич, красный носил. Ну, щеткой мыл всякие там Уровни? мыл. Угу. И- Занес вещи. И, Что? и наблюдал за процессом, как мы работали, да? Вылазил тут. Ну как тебе? Дверчики открыл. Задвижки открывал и ляпал. Тебе понравилось? Ну сейчас вот открой ее саму задвижку. Ты сейчас ее закрыл, сейчас открой. Чтобы она была открыта уже и стояла там. Пусть она сохнет. Все. И мы будем знать, что ты трогал, она как ляпнет. И заказчик испугается. Ну все, ребят, на этом будем заканчивать такое краткое, но думаю, интересное видео. На следующей неделе мы уже сделаем и завершающий этап подключения ДМ-сборника и нашего тройника. Вот, и установим красивую деревянную полочку. Я за завтра вырежу интересное. Вот, и сюда такие будут ставиться консоли с красивого кирпича. Чуть попозже я и покажу. Это уже будет в понедельник. Все, ребят, всем пока. Ставьте красивые, дайте ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Также заходите в соцсети. Всем до понедельника и приятных выходных. До свидания.